рады, что у вас испытательный срок, который там сколько у вас был? 4 года, да? Закончился. И вы вышли из него успешно и решили пожениться. Мы в этом сквере праздновали годовщину. Вот, купили шампанского, тортик и на скамеечке тут вечером сидели, праздновали нашу 1 год. Поэтому такой как бы знаковый парк, а здесь поэтому встречаемся. Чудесная подруга, она самая мудрая женщина у нас, самая ответственная, самая понимающая. Она самая добрая и заботливая, всегда поддержит. Да. Ика молодец. Пара-пара-пам. Мы безумно рады за вас. Вы самая чудесная пара. Я вам желаю от всей души счастья, такого, чтобы прям всеобъемлющее было, и чтобы вы пронесли свою любовь вот прям до конца. Живите и процветайте. Очень, я очень довольна, что они познакомились, что именно Ваня будет мужем Викина. Несмотря на город, это мой младший брат, которого я очень люблю, и мне кажется, Вика — это потрясающая девушка, и лучше Ванчу просто нереально, просто невозможно. Я люблю тебя. И счастлив, что ты у меня есть. Я всегда готов поддержать тебя. И знаю, что ты сделаешь для меня то же самое. За то время, что мы вместе, не было ни дня, о котором я бы пожалел. Спасибо тебе за то, что ты есть. Я хочу, чтобы ты была счастлива, чтобы больше улыбалась и радовалась. И я сделаю все, чтобы так и было. Я тебя люблю и счастлив, что мы нашли друг друга. О, женщина, фу, шикарная. Можно тебя целовать-то? Можно. И вот такой весь доволен, такие глаза светящиеся. Вообще здорово. Вообще крутяк. Я счастлива каждый день видеть твою улыбку, ощущать твое тепло, слышать твой голос. Я обещаю тебе быть всегда рядом, заботиться о тебе, сопровождать в любых начинаниях. Я обещаю быть честной и открытой, и искренне делиться с тобой своими чувствами. Я обещаю быть чуткой к твоим переживаниям, поддерживать тебя в любых ситуациях. Я обещаю беречь, уважать и любить тебя, и каждый день делать тебя счастливым. Любите друг друга, и главное, храните свою любовь. Будете хранить, будете уважать друг друга, она у вас сохранится. Find your faith in your parents, God. Don't be so quick to point out the flaws in it. You've been around and you've seen the way that things work, but you need a compass to get around.